Слышишь, тихо-тихо крадется сказка на наш подоконник. Укрывайся теплее, устраивайся поудобнее. Сегодня папа Колючка расскажет историю о самом секретном, самом веселом и самом сладком утре в жизни наших кактусят. На утреннем рижском подоконнике движение началось задолго до того, как первый солнечный луч коснулся занавесок. Данилка, самый шустрый и ответственный помощник, проснулся первым. На цыпочках, стараясь не шуршать землей в горшочке, он обошел каждого кактусенка. Кого-то легонько подтолкнул иголочкой, кому-то тихонько подул на макушку. Главное — сделать все так, чтобы ни в коем случае не разбудить папу Колючку, который сладко спал в самом центре, укрывшись теплой ночной тенью. Кактусенок Марина, как главная по порядку, тут же достала свой крошечный блокнот и карандаш. Она строго посмотрела на команду и зашептала: «Дорогие кактусята, внимание! Сегодня у нас операция особой важности. День рождения папы Колючки. План действий таков. Слушайте внимательно. Данилка отвечает за воздушные шарики. Машуля, на тебе праздничные украшения. Сашка готовит торжественную речь. Дион. Марина строго погрозила иголкой. Дивуну приказ не трогать праздничный торт без официальной команды. Кирилл, а ты что делаешь? Кактусенок Кирилл, у которого вместо обычных иголок были уморительные кудряшки, важно выпятил грудь и басом ответил: Кирилл, будет просто быть. Марина улыбнулась и сделала пометку в блокноте. Принято. Всем все ясно. Команда. Начали. И на подоконнике закипела настоящая работа. Кактусята весело принялись за дело. Со всех сторон доносился сдавленный детский смех и забавные звуки. Данилка изо всех сил надувал маленькие резиновые шарики, а из его горшочка то и дело слышалось пш, пш. И вдруг бабах! Один из шариков не выдержал и лопнул на весь дом. Папа Колючка во сне повел бровью, но не проснулся. Данилка испуганно замер, а потом шепотом оправдался. Все нормально. Это был тестовый взрыв.
проверка системы. В это время Машуля увлеченно создавала праздничное море из синих и серебряных блесток. Она бережно раскладывала их вокруг горшков, как вдруг любопытный девун сунул свой нос слишком близко к блестящей пыльце. Его колючки защекотало, он зажмурился и неожиданно на всю комнату. Апч! Хи! И синее блесток моря взмыло вверх и красивым облаком полетело прямо на всех кактусят. Машуля ничуть не расстроилась. Она захлопала в ладоши и тихонько рассмеялась. «Ой, как красиво! Это же наше самое настоящее морское конфетти!» Сашка в это время забился в самый дальний угол подоконника и взволнованно репетировал праздничную речь. Он размахивал веточкой и бормотал: «Дорогой папа Колючка, ты у нас самый... Сашка замолчал, наморщил лоб и напрочь забыл приготовленное красивое слово. «Самый колючий. Да, точно, колючий». А кудряшка Киру тем временем подошел к заданию со всей серьезностью. Он устроился на самой большой коробке рядом с именинным тортом, который хозяйка оставила на кухне, и буквально охранял его своим суровым, немигающим взглядом на всякий случай. Марина бегала между всеми с блокнотом, сверяясь с часами. «Так, внимание! У нас отставание от графика на целых 2 минуты. Девун, отстав нос от крема. Но в целом, ого, мы успеваем. Всем приготовиться». В этот момент папа Колючка сладко потянулся, расправил свои длинные усы, колючки и медленно открыл глаза. А на подоконнике настоящая праздничная буря. Повсюду висят разноцветные шарики. Все сияет от синих морских блесток. Через окно тянется веселая, слегка кривая гирлянда, которую кактусята наспех смастерили из конфетных фантиков. И вся команда стоит в один ровный и торжественный ряд. Данилка со всей силы дунул праздничную дудочку. Ду! Все кактусята замерли, набрали в грудь побольше воздуха и хором так громко, что задрожали стекла, закричали: «С днем рождения, папа Колючка!» Сашка сделал шаг вперед и торжественно вручил папе открытку.
сделанную из чистой пластиковой крышки, на которой иголочкой было бережно выцарапано поздравление. «Это тебе, папа», — гордо сказал Сашка. «Там написано: спасибо, что ты наш папа, даже когда мы устраиваем полное ого». Дион прыгал в своем горшке и больше не мог сдерживаться. «Ого! Ну, поздравления! Это отлично! А торт? Где торт? Ну, можно же торт уже?» Марина строго посмотрела на свои наручные воображаемые часы, улыбнулась и скомандовала: «По плану торт». Какое же это было счастье! Все кактусята дружно принялись за угощение. Уже через минуту у каждого из них, и у Марины, и у Машули, и у Данилки, все колючки были испачканы в белом сладком ванильном креме. Они выглядели как маленькие веселые снеговички. А папа Колючка сидел в самом центре, весь усыпанный синими блестками, с кремом на носу, и был самым счастливым папой на свете. Папа Колючка обнял малышей своими теплыми зелеными веточками, улыбнулся и сказал: «Знаете, что я вам скажу, малыши? Лучший подарок на свете — это когда наша главная по порядку Марина разрешает устроить в доме немного веселого бардака. Спасибо вам, моя любимая команда. Я вас очень люблю. Всех-всех. Даже...» Папа Колючка лукаво прищурился. «Даже того, кто умудрился съесть мою праздничную свечку». Кудрявый Киру, у которого на иголках-завитушках все еще сидела сладкая крошка, скромно опустил глаза и прошептал: «Ну, это было очень вкусно». Все дружно расхохотались. Когда праздник начал потихоньку стихать, уставший, но довольный Дион подошел к Марине и тихонько спросил у нее на ушко: «Мариночка, а завтра у нас на подоконнике тоже будет праздник?» Марина закрыла свой блокнот, подмигнула ему и ответила: «Завтра, Дивун, по плану генеральная уборка». Дивун на секунду задумался, а потом восторженно закричал: «Ого! Значит, завтра тоже праздник!» Вот такая удивительная история произошла на нашем рижском подоконнике. Спите, мои дорогие друзья, пусть вам приснятся веселые шарики, синие блестки и самый вкусный в мире торт. Закрывайте глазки. До скорой встречи.
Спокойной ночи. Пока, пока.